Маш Сахамсар Ногоси. Здравствуйте, мои дорогие друзья, с вами снова Лейла, и вы на канале «Как-то так у Лейлы». Друзья, сегодня я решила свой влог, свое видео начать вот именно просто поговорить с вами. Уже, по-моему, больше 2 месяцев я не снимаю, я не выхожу с вами на связь. Прошу меня извинить, простить. Мне уже неудобно, мне уже стыдно, мне очень неудобно, потому что столько людей уже в личку, выходят в личку, спрашивают, все ли у меня нормально, не просто почему я не снимаю, а хотя бы все ли нормально у меня, с моей семьей, со мной. Мне убери кота, пожалуйста. Мне очень неудобно, я приношу свои извинения еще раз. Друзья, со мной, как вы видите, все хорошо, все нормально. И с моей семьей тоже. Конечно, бывают кое-какие проблемы, и как всегда, и у всех. Но ничего серьезного. Дело в том, что в большинство, конечно, из-за чего я не снимала, это просто большая моя занятость. Занятость, вы сами знаете, что я работаю на заказ готовой еды и полуфабрикатов, поэтому просто увеличился поток заказчиков, и практически я не успеваю. Вы знаете, дело в том, что вы все мои подписчики знаете, что я одна женщина в доме, что со всем этим справиться немножко, конечно, сложновато. Я вам всем безмерно благодарна за ваше участие, за то, что вы желаете здоровья, за то, что вы переживаете. Даже когда поедешь куда-то на свадьбу или что-то просто по Ингушетии, даже уже мои свои соотечественники уже говорят, что да, без вас скучно, хотя бы небольшой ролик вы выпускаете. Я постараюсь. Я не знаю, я уже один раз это обещала, но не знаю, как смогу, так буду выходить на связь. Есть, ну, если честно, только пару человек, которые обвинили меня даже в лицемерии, потому что написали мне в Ютубе, что в комментариях, что я, мол, сказала, что ролики, ну, Ютуб вышло из-за скуки, из-за этого, а теперь, мол, на Ютубе не зарабатываете, поэтому не выпускаете ролики, если бы зарабатывали, то выпускали. Ну, пускай каждый судит по себе. Просто немножко об этом тоже скажу, что дело в том, что когда, да, я начала выпускать свои влоги, да, я тогда не работала, вы это прекрасно знаете, в принципе, если и работала, то не в таком авральном режиме, да, у меня были небольшие продажи полуфабрикатов, но это было настолько мало, что у меня было очень много свободного времени, я могла и YouTube вести, я могла и по хозяйству, и огород, и все, я это все успевала, но, конечно, очень тоже и тогда успевала с натяжкой. Прекрасно вы все знаете, что я даже уже не сажаю огород, потому что я не успеваю. Да, любой человек делает то, что ему выгодно. Мне очень хочется выпускать ролики, мне очень хочется быть с вами на связи, тем более, потому что вы этого хотите. Мне неудобно, что я не хочу уже многие мне говорят, неужели ты хочешь закрыть канал? Нет, я не хочу закрывать канал. Каждый день я только и думаю, вот нужно снять, нужно выйти на связь. И много снятых кусочков. Вы не поверите, сколько у меня много было снятых кусочков, которые раз я начинаю снимать, поступает какой-то заказ, все, я не успеваю дальше снимать, потом через день, через два это уже не актуально, и это все у меня уходит. Таких роликов много. Даже были целые снятые ролики, которые я просто не успевала их прослушать и монтировать. Ну, может быть, вы кто-нибудь обвините меня в том, что да, так в таком авральном режиме нельзя работать, нельзя жить. Но не знаю, почему-то вот как-то на данный момент эта жизнь у меня ускорилась вот в таком порядке. На данный момент она такая. Может, я не говорю, что это правильно, я не говорю, что это неправильно. Но вот какая жизнь есть у меня, такая она и есть. Был у меня очень хорошо снятый ролик, но оказалось, что мой микрофон сломался, он не записывал, и пришлось этот ролик тоже убрать. Накладывать звук у меня просто не было времени, это был полный сделанный ролик. Причем там был рецепт куриных отбивных,
еще салатик какой-то. Ну, короче, полный рецепт, который у меня был и в заказе, и так. Но вот из-за того, что со звуком проблемы, мне пришлось его тоже удалить. Вот такие вот дела, друзья. Что вам еще рассказать о себе за эти 2 месяца? Ничего такого, в принципе, не произошло. Жизнь течет своим чередом. Машаллах, заказов много, нормально. Что таких. В принципе, на данный момент меня Танзила разгрузила совсем от заказов готовой еды, потому что у нас огромное количество полуфабрикатов. Но я даже их не успеваю делать. Сегодня уже отказала. Даже, я им не отказываю, конечно, но я говорю, вот у меня вот в течение нескольких дней у меня не получится вам сделать этот заказ. Если вы будете ждать, то пожалуйста. Но, не знаю, некоторые ждут, некоторые не ждут. Некоторым я даже забываю и остаются, и такое бывает. Ну, что поделать. Да, мне уже не, может быть, и вы сегодня тоже в комментариях скажете, что нужно расширяться, что мне вчера брат долго об этом тоже говорил, нужно тебе расширяться, нужно подумывать. Он мне это и раньше говорил, что у тебя пойдет. Да и все тоже говорят, что нужно расширяться, нужно брать работника. Но пока нет, потому что если я возьму работнику нужно сделать условия, нужно отдельное помещение, до этого я еще пока не дошла, друзья. Но надеюсь, не знаю, я даже не знаю, буду ли я, и вы знаете, как-то вот уже, по-моему, 2-й год я работаю, думаю, что вот нет, я уже вот не буду много работать, закрою это все, но все равно приходится работать. Самое главное, друзья, да, я очень устаю, не буду лукавить, не буду обманывать, это очень, сами знаете, даже готовить просто дома это сложно, это трудно, тем более я не молодая, да, устаю, но дело в том, что я и раньше это говорила, я и сейчас утверждаю, что эта работа мне нравится. Вот то, что я делаю сейчас, на данный момент, это мое. Это действительно мое. Я люблю готовить, я люблю весь этот процесс. Если бы, конечно, я была разгружена еще от домашних дел, это было бы идеально, но делать нечего. Вчера только приезжали, позавчера приехали девочки. У них тоже не получается, как раньше, приехать, мне помочь, убраться, все сделать. И я тоже начинаю нервничать, переживать, потому что с огромным количеством заказов у меня не получается сделать уборку. Сами понимаете, все это вместе связать одному человеку, это просто нереально. В доме много мужчин, в доме бабушка, за которой тоже нужен уход. Поэтому я даже уже и хотела позвать клининговую компанию, но это очень накладно, очень дорого. У нас есть некоторые тоже, что подешевле, но никак не смогла найти. Но все-таки позавчера приехали девочки, они мне здорово помогли. Ну, они, как Мадина говорит, я, говорит, полчеловека. У Мадины, сами знаете, маленькие дети. Она, конечно, как раньше, у нее не получается ни по дому мне помочь, ни в готовке помочь, потому что 3 малышей, маленький вообще очень капризный, и даже он не остается у няни, ни в какую не привыкает к няне, так что вот так вот. Вот я рассказываю потихонечку. Танзила вчера целый день мне помогала, полностью убрала мне этот дом. Мы всегда говорим об этом доме новый дом, потому что тот домик мы всегда называем старым домом. Вот, убрала здесь капитально все, и люстры, и потолки, и стены. Мама говорит, когда я говорила, что Танзила у меня ужасно грязно, говорит, я не думала, что у тебя настолько грязно, говорит, только начала, говорит, чистить потолки, люстры, все это, столько, говорит, пыли было, действительно, ты была права, что у нас очень грязно. Я переживала, что может кто-то прийти, что вот не прибрано, не убрано. Вот такие вот дела, короче, друзья. И вчера еще потихонечку подведу к тому. Не буду сегодня долго вас затягивать разговорами, да, хотелось, девчонки, мои подруги даже рекомендовали мне, может быть, ты хотя бы прямой эфир сделаешь, может быть, и прямой эфир попозже сделаю, но постараюсь хотя бы, знаете, по 10, по 5 минут, наверное, потому что просят очень многие,
чтобы я хотя бы немножко выходила на связь. Постараюсь хотя бы вот так вот выходить на связь, хотя бы рассказать вам, что я буду делать. Потом по ходу, вот как обычно, все, что я готовлю, у меня практически все выставляется на статус WhatsApp. Мы вот так вот работаем. У нас группа в WhatsApp с дочкой вместе, с дочками даже вместе. Мадина нет, да, все-таки и сладкое там сделает, Райфл выставит на продажу. Тоже старается как-то что-то делать. Вот, поэтому, может быть, какие-то просто вот с вами выйду на связь, покажу вам все-таки, как, ну вот, что я сегодня сделала. Может быть, даже в таком плане будет. Не знаю, я еще не задумывалась. У меня не получается никогда что-то сделать запланированное. Вчера, вот я сейчас потихонечку подведу вас к тому, что будет вот после этого моего разговора, ну, небольшой ролик. Вчера у нас мы хотели действительно снять ролик, посидеть, поговорить, и чтобы мама поговорила, но у нас все пошло не по плану. Мы так рассчитывали, что мы накроем на стол, это будет ужин, Тандила целый день уберется здесь, а потом к ужину все сделаем, она будет убираться, мы с Мадиной готовили, а потом поступил заказ. От заказа мы полностью отказались, чтобы вчера не готовить. Всем отказывали, что мы сегодня не готовим, мы обе не работаем. Но один заказ поступил, который просто нельзя было отказать. Это человек, которому я не могла отказать. Это был небольшой заказ, но тем не менее тоже время на это ушло. Там были просто голубцы из 3 килограмм мяса и 10 курочек пожарить. Отдала этот заказ, потом почистила уточку. Я хотела уточку запечь, но уже подходила к обеду, уже понимала, что вряд ли успею я ее запечь. Потом думаю, ну ладно, отварю с галушками. К обеду пришли одни гости, как-то случайно заехали, с ними посидели, что было готовое, манты отварили, все поставили, их проводили. А потом вечером приехал двоюродный брат моего мужа и моя заловка тоже. У нас ужин еще не был готов, только подготовительный процесс шел. И получилось вот так вот, как получилось. Короче, я веду все к тому, что моей маме, нашей бабушке вчера исполнилось 90 лет. Мы хотели, конечно, это как-то уже по-другому, и хотела снять ролик, и разговорный ролик с мамой, и все, но из-за того, что вот гости, дети, все перемешалось как-то, я не знаю, и не получилось снять, как бы хотелось. Но то, что мы вчера немножко поснимали, после вот моего разговора я вставлю. Ее очень многие и сегодня поздравляли, потому что небольшие съемочки, я, как и говорила, я выставила в статусе WhatsApp. Поздравлений было уйма. Вчера действительно маме тоже было так приятно. Незапланированные гости, которые ее тоже поздравили. Поздравили внуки, поздравил сын со снохой, прислали ей подарки. Они живут не здесь, в Москве. Для нее это, конечно, было очень волнительно. И подарки, которые сделали мы. Она такая довольная, счастливая вчера была, сегодня на эмоциях. У нее несколько подруг, с которыми она общается по телефону. Когда жила у сына, там женщины были ее подруги, можно сказать. И она сегодня целый день то одной подруги, то второй подруги, то третьей подруги только и рассказывала, как ее вчера поздравляли, как ей было приятно, как все это пересказывалось, я это все слышу, потому что мама немножко сама плохо слышит и громко говорит, и это уже даже было слышно на улице, когда я была. Вот такие вот дела, друзья, не знаю, немножко с вами поговорила. Еще раз приношу свои извинения, простите, что не могу, как хотелось бы с вами быть на связи, постараюсь, еще раз говорю, буду стараться потихонечку входить в колею. И реально это не из-за того, что YouTube мне не платит. Дело в том, что вы сами прекрасно знаете, что YouTube не платит уже давно, что в принципе даже когда это все остановилось, я все равно выходила практически каждый день на связь, и это не было связано с деньгами. Дело в том, что просто у меня тогда было больше времени свободного, сейчас у меня времени меньше. И
не знаю, мне кажется, неправы люди, которые считают, что я лицемерка, что я тогда врала, а теперь вот показала свое лицо. Любой человек делает выгодное для себя. Как я сказала, канал, конечно, у меня для души, но у меня просто нет времени на это. Физически нет времени. И ну, вот как-то так. Как смогла вам, так и объяснила. Пишите, что вы думаете об этом, что бы вы хотели. Может быть, что-то хотели спросить меня. Может быть, если будут какие-то вопросы, действительно, я сделаю какой-то прямой эфир, чтобы чисто отвечать на ваши вопросы. Ну, а сейчас после этого ролика, небольшой ролик про день рождения мамы. Ну, вот как-то так. Постельное белье юал. حاليا مخص شيء حيا بازي شيء حيا اس подружка с حيا نرم استول وقتي حين استول اوتي جاز ازغليت تاري تاي باز عيدال دا صعب غاي بولتي غاي غاسكي نوختي نمتي دق برازني Вот, а что как раз вас? Аз кыметталда. Дай Бог, чтобы вы жили счастливо, хорошо, чтобы ничем не нуждались. Говорить не могу, зубов нет. Большое вам спасибо. Амин, амин. Шайняна мукасук, шверия мукасук, шайфусма мукасук, шайбер дал наши дили долж. Сокотдан деден дими долж. Ай, вот что ваком дел. Дине шардошхан фаргат долж дол поше дине. Дел сабахансе. Ваша сын лилдеш волка, дал дикдар долж.